привет! Сегодня мы будем ремонтировать авто, которое называется Салем Керан. Нам надо сначала, я делаю сначала вот починить сломанные детали кузова. Непосредственно сразу же начнем. Вот это я вижу. Вот это я вижу плохое. Это задний бампер еще надо говорить. Да, задний бампер. 40%. Ну, давай-ка. Давай посмотрим. Так, это стол. Сейчас посмотрим сразу, что нам-то. Так, это заменить. Это переднее правое крыло, но тоже заменить надо. Багажник. Так, багажник постоянный. Ну все, еще покупаем. Значит, кузовой. Так, идем Салем. Вот. Это флата, Салем. Давай-ка писать, не знаю. Давай. Да, вот. Ладно. Блин, задняя. Это передняя. Так, задний бампер. Что заднего бампера? Задняя. Так, а задний бампер, вот, передний бампер, что-то сзади. Задний бампер. Я их два продукту. Так, стоп. Давай. Вот. Все. Значит, кузов мы сделали. Установим ходовую часть. Вот, соответственно, машину мы ставим на подъемник. Налево. Поднимаем. Так, передний стабилизатор. Так, передний стабилизатор, рулевая. Ясно. Стабилизатор и рулевая. Так, она еще почему? Что у нас? Ясно. Значит, снимаем. Рулевая у нас. Плохая. Салимбок. Так, снимаем стойку стабилизатора, снимаем амортизатор. Так, сначала амортизатор. Так, пружину оставим. Это еще должны, что-то я забыл. Я еще футболка. Все, значит. Не до хрена, у меня тоже есть новая. Стоп. Подождите-ка. Это я. Кукуруза 68. Мне нужно менять. Да, что у нас не подойдет. Своя. Все, поставили, да, вот это вот. Совсем, совсем так, да. Мне подходит, штука подходит. Так, крышка ступится. Да, я имею запаса, конечно. Реально. Вот, 59, значит.
А он нам как раз прям так битый, грубо говоря. Так, амортизатор 6-7 годится. Это вот нашу 30 лишь покупаем. Автозапчасти, ходовая часть. Крышка. Блин, забыл на русский ходок. Крышка. Ой, как-то неправильно, наверное. Ладно. Вот это просто сейчас. Вот она. Опора это. Кожная крышка. Это он, кстати, убрать будет. Так, его не будет тоже. Уже делаем с другой стороны, его затягивается. Вот с другой стороны. Опять ступится. Что? Будто бы он по ямам ехал каким-то специально. Честно говоря, такое ощущение. Так, снимаем эту деталь. Перейдем стабилизатор. Опору. Так, ну, и остальные блоки сейчас заменим. Так, стоп, здорово. Так, нет, 59, да, на новый. Ага, где еще с одним блок плохой. Сейчас проверим, если они блоки. Все, которые... Еще один сгодится. Интегратор нет, но если интегратор новый. Так. Это тоже новый. Так, стоп, это что у нас? Так, еще два пары. Все, отлично. 66, значит 67, 68, таки нормально происходит. Не слишком угробленным подвеску. Пока что я вижу. Сзади я вижу, сзади я, например, все разбил. Ну, много чего разбирать. Хотя нет, походу нет. Так, рейка, у меня нет рейки. Блин, стоп, как он по-другому называется? Потому что я уже привык. 14 механика. Ну что нет, так уже. Да, вводим. Просто. Проводите. Ставим нашу рулевую. Стоп. Передвески. Ставим мы 65. Это мало ставим. Новую крышку поставим. Здесь нормально. У него стоит так что все. Здесь вроде нормально.
Все, отлично. Так. Тягом. Так, это все. Так. Так, что это? Так, самый блок на этом месте. Сейчас ставите. А, нет, сейчас не надо. Нет, блок надо ставить. Тут не сделал, а это самый блок. Блоки все вставлен. Посмотрю, вот этот плохой блок. Сейчас все блоки будут. Ну, нормально. Так, ну вроде бы все здесь проверял же. Так, сейчас посмотрим, да, здесь блок. Еще людей. Так, блок новый. Так, ну все, значит. Выхлопной. Средняя выхлопная труба. Коллектор мешается, что ли? Ладно, коллектор да коллектор. Да, выпуска на коллектор. Сейчас снимем. Пойду мемберскими, это не знаю, как в прошлом механике, 14 механики, это то же самое, как мемберские машины. Или когда пробую полегче уже, нет, там так же было. Ладно. Так, все, это надо тоже, значит, снять. Сейчас выхлопную заодно заменим. Все. Глушитель. И катализатор. Ставим. Катализатор есть, глушитель есть. Я просто запасы люблю делать. Вот они мне и помогают, грубо говоря. Вот и есть все как бы. Камень не будем ставить, здесь разберем нашу машинку. О, кстати, интересно. Обычно вот для такой штучки здесь барабанные стоят. Ну ладно. Мне не нравится. Поснимаем. Кстати, да, здесь рессоры стоят, потому что у них тяжело. Ну, интересно. А, нет, это что я? Что-то я с рессором не погнал. Я привыкаю. Машины такие разбираем давно. Мало таких. Вот такие разбираю. Очень обычно там всякие дорогие или машина получше, кто знает. Ну, здесь называется лучше, а в реале она называется по-другому, я забыл как. Это все. Так. Карданный вал снимаем. Карданный сняли. Карданный сняли. Далее, если это брать, я похудею на деньги. Брать. Сами блок. Колесо.
стоп. Начинали быстренько. Вот это есть, мне кажется, 9 парень, так что давай. Ставим твою. А у тебя 61. Тоже ставим. Так, стоп. Сняли. Быстренько сняли. 69 поставили. Так. 65. Так, стоп. Куда-то я попёр. Вот, блин, привыкаю мысли посидела, то здесь надо уже выбирать. Еще напишут, типа, вы изменили детали, и там. Короче, какая-то. Ну, по крайней мере, одному написали так. А я поверю. Тоже. Так, сюда я это купил. 68, вот это вам поставить. 61. 66. Отлично. Вот это ставим. Так, это еще новое поставим. Вот 64. Так, 63. Все, мы закончили. Так, опять. Так, 4. Да, у них все новое осталось. Походу. Подвески, если в основном вернись, там в школу еще, наверное, надо будет. Так, что же здесь надо новенькие ставить? Это тоже что-то новое. Это тоже новое. Так, сейчас куплю ходовая часть. Коленчатый вал так сойдет. Опа-на, так, коленчатый вал не ставил. Потому там просто коробка у нас сломана, так что коленчатый вал не ставим. Что блок? Так, 62, норм. 60 пойдет. Если мы рессором, или как он называется, лямка рессоры. Одну. Так, если не успевала, успевать коробку разбирать. Смотри, что у нас в коробке. Вот. Так, ладно, убираем. Что? Движок. Машину. Ну, в принципе, машинка такая тоненькая везде, ну, только несмотря на какие-то детали, если не упоминать. Заднеприводная, мне кажется. Да, это и так заднеприводная. Ладно.
коробку вещь, короче, все буквально нафиг. Коробочка. Вот эту. Когда навал. Так, у нее сойдет. Это надо вам. Точно такую. Маховик. Я закупила нужную коробку. Вау, отлично. Сейчас два у меня подходит. 4. Еще нормально 4. Такая типа. Давай. Залетели так карданами. Сзади мы закончили везде, да? Все, сзади мы закончили. Так что сейчас опустим машину, стартер. Фигачим и посмотрим, что нам нужно еще сделать. О, я там не поставил. О, чуть не забыл. Да. Как я мог забыть ее поставить? 62%. Все, норм. Пускаем машину. Все. Отлично. На коллектор надо ставить. Да ну чё, я же из движка. Вот все. Стартер, все идет. Все, коллектор, ой, что я новый. 61. Есть. Отлично. Все. Вот, а что нам еще надо? Или я все сделал? Проблема ходовой части. Что-то я не понял. Вроде бы все. Что же еще как? Нереально, а чё? Я же вроде все заменил. Там мелкая деталь. Наверное, блок какой-нибудь. Точно. Ну, хотя сзади блок-то вообще есть, мне кажется, что нет. Сзади блоков нет, мне кажется. Вообще блоков нет. Не, есть блок вот здесь, вот так. Больше не делаю блок. Спрыжал, не делаю. Все, блока нету. Что? Давай. Ультимет. Давайте-то вышлем. Ну, да, если бабка получит камеру пол. Держу. Скрим. Так. Объектку еще прошариваю. Может, это сам блок какой-то не нашел, потому что я даже не знаю. Не снял. Это 61. Этот у нас... Шо? Да, сейчас вспомню. Не, вообще нереально сколько. Тоже. Что он
еще с ходовой там может быть. Я знаю, ничего не поставил. Что еще? Ну что здесь может быть там? Я вообще не представляю просто. И ну вроде бы все как бы есть. Не доказывается. Хорошо, допустим, вот здесь я снимал. Это даже там. Да, не стоит, он просто здесь. Все, снимал. Снимал, не снимал. Здесь 109, 5. Почти, посмотрите, все. 67, по-любому, 68. 64, 69. Смотрите, все, уже резко подорожали. Вообще не найдено. Ничего не найдено там. Что еще подвеска вообще получится? Не знаю, можно диагностику. Не будет ли машина память? Я допустим, вот. Что это за баг? Я не понял. Я все же забью, сейчас не найдено. Сейчас не найдено. Просто интересно, что здесь может быть. Все проверим, ребят. Вот 9, 5, 100, данные, 68, 63. Вот рядом не бахнул. Подвески вообще не относятся. Так как? Ну, потому что не знаю. Потому что топливный бак. А это не подвеска. Я расскажу. Смотри. Ну. И наши новые. Новые.
Ну ладно, ну, мне доход-то дают, как бы. Да. Ладно, всем пока, всем за просмотр. И ставьте лайки, ставьте пальцы вверх. Всем пока.